Здравствуйте, меня зовут Нина Садыкова, я зоолог, кандидат наук, работаю в Институте экологии растений и животных Уральского отделения Академии наук. А еще уже несколько лет я провожу в Екатеринбурге экскурсии по птицам для горожан. На них я убедилась, что птицы интересны и симпатичны большинству людей, но люди почти ничего о них не знают, не умеют различать даже самые обычные виды. А вообще бёрдвотчинг, наблюдение за птицами в естественной среде, это одно из самых популярных в мире увлечений. Но бёрдвотчеру прежде всего нужен хороший иллюстрированный справочник-определитель местных птиц. И в мире такие издания выпускаются в огромном количестве. В Британии, например, они продаются даже на автозаправках. Но по России выпущено до сих пор всего несколько хороших определителей птиц, и их немногочисленные тиражи расходятся преимущественно среди людей, которые уже и так погружены в эту тему. Вот так выглядит полный определитель птиц Уральского региона. Автор этого определителя – ученый-орнитолог Вадим Константинович Рябицев. Он не только ученый, он еще и замечательный художник-анималист. Все его книги, а он издал не только этот определитель, но еще определители птиц Сибири, Казахстана, Средней Азии, чудесно проиллюстрированы самим автором. Эти книги буквально незаменимы для всех любителей и знатоков птиц почти по всей стране. Кто бывал на моих экскурсиях, знают, что я всегда беру его с собой и постоянно им пользуюсь. Но не все знают, что это еще и любимая книга моих детей с самого раннего возраста. Но, как видите, полный определитель – книга довольно объемная. Брать его с собой не очень-то удобно, да и стоит он недешево. Поэтому мы с Вадимом Константиновичем задумали издать краткую версию определителя по 100 самым обычным птицам Среднего Урала в виде карманного буклета. В нем будут только иллюстрации и минимум справочной информации о птицах. Он будет заламинирован, чтобы его можно было повсюду брать с собой и использовать в любых условиях. А кроме того, по предзаказу он стоит всего 300 рублей. Для того, чтобы издать этот буклет, нам нужно собрать 250 тысяч. Эти деньги нужны на доработку макета, на то, чтобы, собственно, издать тираж и на связанные с этим расходы. Каким в итоге будет тираж, зависит от сбора. Если вам интересны птицы, поддержите нас финансово, тогда тираж будет больше, и часть его мы сможем безвозмездно передать школам. Сделайте этот подарок себе и другим. Спасибо всем, кто уже поддержал нашу идею. Благодаря вам за первую неделю нам удалось собрать почти четверть требуемой суммы. Но этого мало. Пожалуйста, помогите нам сделать так, чтобы об этой идее узнали все, кому интересно, что за птица прилетает на кормушку или свела гнездо под окном. Присоединяйтесь к нам в соцсетях, переходите на Planeta.ru, жмите «Поддержать проект», выбирайте понравившееся вознаграждение. А главное, заказывайте определитель. Среди вознаграждений есть совершенно уникальные лоты. Книги с автографами, фотографии, рисунки и экскурсии.